Слава Богу. Мой Бог творит чудеса. Там, где люди поставили точку, там, где вера чуть больше горчицы зерна, а проблемы как будто бездонная бочка. Где надежда сверкает слезой на щеке, где стоят на коленях в молитве всем ветрам, обстоятельствам всем вопреки, где свершают духовные битвы. А мой Бог, Он творит чудеса. Даже там, где не видно рассвета, где повсюду видна лишь кромешная тьма, но в надежде ждет сердце ответа. Там, где люди в ответ говорят вам, увы, но Господь говорит, только веруй. Силен Он развязать все тугие узлы и восполнить утраты через меру. Там, где солнце погасло, Он вновь свет зажжет, и заменит Он слезы на радость. Тот, кто с Ним не утратит, лишь только найдет, может ждать вам чуть-чуть лишь осталось. Вы знакомы с тем Богом, что творит чудеса? Если да, почему ж вы в унынии? Почему поникают в печали глаза? Где же радость свою вы забыли? А ведь Бог, Он творит чудеса. Он все видит и вас понимает. Даже если победа еще не видна, знайте твердо, Бог не опоздает. Знайте, Бог, Он творит чудеса. И в жизнь вашу придет тоже чудо. Кто вполне свою жизнь посвятил для Христа, чудеса Его видит повсюду. И придет в вашу жизнь долгожданный рассвет, и утрет Бог все слезы печали, и придет в свое время небесный ответ, лишь бы только вы ждать не устали. Аминь.